далеком 92-м году я приехал в Воронеж учиться. Здесь встретил свою любовь, создал семью, остался жить. Здесь родился и вырос мой ребенок. Помню, как гулял с ним по улицам и паркам Советского района. Даже подумать не мог, что однажды стану мэром нашего прекрасного Воронежа. Это большая честь и огромная ответственность за развитие и будущее города, который стал мне таким родным. Здесь живут замечательные люди. Я очень благодарен всем, кто трудится на благо Воронежа. Вместе мы сделаем Воронеж еще краше, лучше и интереснее. С праздником, любимый город! С днем рождения, Воронеж!